Я привыкла жить в соседстве с разными культурами. Ну и почему крымско-татарская? Ну потому что крымские татары – это коренное население. Конечно, крымско-татарская линия, она проходит вообще через историю Крыма. Здесь представлены работы также моих воспитанников из студии «Вдохновение». Вот. Так как мы говорим на языке искусства, да, он не знает ни татарского, ни русского, ни украинского, он знает интернациональный такой язык. Поэтому вот на этот раз мы решили поучаствовать в этой выставке. Много деток откликнулось. Мы представили работы под названием «Хайтарма». То есть у нас есть и танцы, и песни, и веселье. В общем, отражает всю многогранность, да, народного искусства крымских татар. Здесь представлены мои студенческие работы. Вот. Отношение к этой выставке, у меня связь с Дворцом пионеров и то, что вот мой сын посещает из-за студии. Вот. Анастасию Михайловну я уже знаю давно, уже лет 20 точно. Вот. И она попросила, чтобы я тоже поддержал сына и тоже принял участие. Я как бы на свои заказы, когда езжу по росписям, он мне помогает тоже. Иногда я его беру с собой, то есть он приобщается тоже к этому. Он написал произведение литературное «Горлица машет крылом». В принципе, в этих работах там есть упоминания, там и горлица есть. Там эта девушка написана в молодости, и уже она дожила до почтенного возраста. Но она так замуж и не вышла. То есть он погиб на войне, он ушел в 41-м на фронт. И она вот так и осталась, как говорится, ему верна, такая горлица, действительно.